поняли, у нас открытие сезона 2024, как видите, на велосипеде. Как вы увидели из превью, это будет масленичная покатушка. Расскажу вам коротко с проблемами, с которыми вы можете столкнуться в самом начале велосезона. Делюсь просто своими впечатлениями. Первое — это спущенные колеса. Вот так выглядят. Еду очень аккуратно, чтобы эта поездка не закончилась на теперешний момент. Второе, что меня ожидает, это дичайшие жопные боли. Я одел велопамперс. Думаю, вряд ли он мне поможет. Поможет только короткая дистанция и поездка на электричке, а не на велике. С чем мы тоже попозже столкнемся, скорее всего. Далее это дикий холод. Сейчас где-то около 2, наверное, градусов. Машины вон еще в инии. Но это как бы ок. Нет плохой погоды, есть плохая одежда. Третье — это не очень подготовленный велосипед. Я его просто взял с последней покатушки. Смотрите видео, это, по-моему, был Браслов, ну, из крупных. И просто поехал в этом состоянии, с такими колесами, со всеми элементами. Не стал особо заморачиваться. Если стану, так стану. Рядом электричка есть. А теперь едем в путь. Решать первая проблема — это... Частая велосипедная. Брат, ты куда бежишь? Конкретно меня напугал, конечно. Да вы не бойтесь, он просто играет. Он просто хочет с вами баловаться. Он не кусается. Он еще ребенок. Еще один ребенок наготове. На старт. Внимание. Вот и начинаются отличные вечеринки. Хватит ездить по асфальту, бездорожье. Есть такой поездки одному. То, что ты можешь проснуться в любое абсолютно время. Еще я заметил прикольный факт насчет времени. Я вот еду на велике. Велик — это определенная свобода. Я не привязан ни к автобусам, ни к электричкам, ни к чему. То есть мне не надо вписываться в какие-то рамки. Я еду просто в кайф, без какой-то спешки. Минимальная спешка — это нужно успеть к открытию сюрприза, который вы увидите чуть позже, наверное. Но, как бы, у меня времени с запасом, поэтому я просто еду, кайфую. И скажу вам так, что велик — это реальная свобода. Вся романтика закончилась вот этим встречным ветром и скучной монотонной дорогой. Теперь началось настоящее выживание. Вот она, тонкая грань между прошлым и будущим. Кто там говорил про электрички? Электрички — это супер по сравнению с тем, вот, что я сейчас испытываю. Велик, да, это полнейшая свобода. Вот даже такая. А вообще, конечно же, на велике ездить — это круто. Потому что вот эти все трудности потом будешь вспоминать с улыбкой и думать: блин, как же было офигенно. Как же круто, что я выбрался весной на покатушку по вот этому
дерьму. А, понял, Поля. То есть до этого все было ок. Извини, пожалуйста, что ною. Верни мне, пожалуйста, то, что было раньше. Я тебя обхитрил. А, нет, извиняюсь, походу, ты меня обхитрила. Сдаюсь. Итак, навигатор мне показывает сюда, но здесь дороги никакой я не вижу. В такие моменты наступает легкая паника, но и не такое мы видели, конечно, поэтому справимся. Кто ищет, тот обязательно найдет. Пока полевая дорожка. Привет, проселочная гравеечка. Как я рад тебя видеть. Интересный факт. Едущий по нормальной дороге, асфальтированной, начинаются проявляться жопные боли в активной фазе. Как только заезжаешь в грязь, в поле, идешь пешком, они моментально забываются, так как у тебя начинают подгорать из-за того, что ты тратишь час на 3 километра дистанции. Смотрите, сколько я друзей нацеплял. Есть такое ощущение, что этот ветер просто выбешивает уже. Как бы я ни крутил, я просто вот еду с такой скоростью. Как вам? Напишите в комментариях именно, да. Напишите, что вам больше нравится, ветер или неудачное дорожное покрытие. Смотрите, что меня ждет. Против ветра и в гору. Это же лучшее, что может случиться с велосипедистом. Потрясающе! Если вас никто не поздравлял с Новым годом, то с Новым годом, ребята! Оу, Ха-ха-ха! Да, наконец-то асфальте! Друзья, приветствую вас в своей новой рубрике «Встань с дивана, едь в какую-нибудь дичь и готовь там интересное блюдо». Сегодня мы, как вы по картинке на ютубе в дудутках, будем готовить блины, так как сегодня Масленица. Готовить блины я буду в первый раз в жизни. Как говорят, у меня ничего не получится. Ведь сегодня Масленица, сегодня прекрасный весенний праздник. Мы попытаемся его раскрыть в самом существе. Блины — это отличное дополнение к этому всему. У меня практически все готово. Давайте приступим к изучению рецепта и дальнейшей готовки. Вот с чем мы будем иметь дело. Там у нас горелочка, сковородочка, здесь ингредиенты для блинов. Приступим. Что ж, пока поставим сковородочку прокаляться на мелком огне. А после этого будем замешивать уже саму смесь для блинов. Греть будем на мелком огне, наверное, если получится. Главный штрих — это, конечно же, вот эта скатерочка, без которой никуда. Теперь вот это яичко. Добавляем. И наше молоко. Что, по-моему, смесь готова. Пора ее заливать. Только б не комом, только б не комом. Только б не комом вышло. Ой, масло. Не знаю, наверное, уже слишком много. Попробуем. Оп. Ну, такой вот не совсем круглый блин. Оп, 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 оп.
Оп-оп. Только не комом. Практически комом. Пригорел. Ну вот, в принципе, первый блин и комом получился. Пока жарится мой блинок, покажу кратенько, где я нахожусь вообще. Вот за мной мельничка. Здесь блинец вовсю жарится. Вот. Такой сарайчик какой-то, елочка. То есть я вообще в крайне шикарном положении нахожусь. В таком виде он вообще практически идеальный. Ставим сковороду и происходит фантастика просто. Вот же он. Вот же. Вот же он. Ну что, ребята, наконец-то мой удался. Я считаю, что масленица с этого уже у меня удалась. Она все еще продолжается. Смотрим дальше. Теперь я попробую покушать съедобен ли этот блин с мяском с моим. Ну и, конечно, запью чайком, который все сделал. А мы будем двигаться дальше. Считаю, это интересная рубрика. Буду ее практиковать дальше. Пишите в комментариях, как она вам. Ну, нормально. Не лучший блин, конечно, в моей жизни. Но он все сделан сам, привезенный на велосипеде. Знаете, что я сейчас сделаю? Смотрите. Оп, третья звезда. Впервые за сегодня включаю. Здрасте. У нас велосипеды на территории нельзя, их оставляют здесь, если есть к чем прицепить. Масочная гіра, коли ласка, свою мужскую силу дає, завітайте і іспитайте. Затым у нас белорусские ходулечки, тому, коли ласка, той, хто на ходулях ще ні разу не був, вставайте на ходулі і до фінішу туди тупайте на гэтых драўляных, ну не колдобинах, але таких вельми милых, маленьких прамавугольничках. А так сам, ось у нас есть протягивание каната і стенка на стенку. Тому, коли ласка, мужчины, хто жадає моц свою паспробовать, вітаю вас, запрошаю вас. Запрошаю на ты. У меня сегодня для вас колоды бярозовые заготовлены, тому, коли ласка, подыходите, я вам все растлумачу, покажу и растлумачу, что с гэтым робить, с гэтай колодой. Кто хочет сегодня выйти замуж, заберите сюда, завитайте, я вам покажу и расскажу, что треба робить. Спасибочки. Короче, сам не знал, что здесь будет происходить. Как выяснилось, тут гуляния, силовые какие-то движения, рыцарские. Тоже он рыцари лежат. Зарабатываем баллы, монетки, меняем их на что-то. Пока просто ходим, знакомимся, люди сами не понимают, что делать. Молодец! Бежи. О, кстати. Это нужно по всем локациям. Поехать на кониках к финишу. Раз, два, три, поехали! Да, ну, интригу держите. держал, да, спасибо. 3 попытки. Девушки, алкоголик, вы не сумуйте хлопцы, хлопцы, своих девок всем целуйте разом. Прогадание голодная девочка, хлопца зашагалась, ой, стояла бойка, да. Сделали свою
Наши бойцы работали на двух разных оружиях. И именно Молодцы, запомнили хоть что-то, покажу вам за это наших ангелов, они желания исполняют. Взрослым показываю, загадали, позвонили, муж прибежал, исполнил и гарантию даю. Пару слов про свистелки. Птичка, чтоб рано вставать, не уставать, кот добробыт. На этих можно даже играть. Есть у меня свистки необычные, наливается вода и он поет. Соловьем. А это для взрослых. Чай, кофе пьете, подходит к концу, и официант прибежал, налил. В домашних условиях тоже работает. Видите, на этом круге я делаю. Из такого куска получается такое изделие. 3-4 дня они у меня тут сушатся, становятся вот такого цвета, только после этого можно ставить в печь. Вот там моя печь стоит. 24 кувшина помещает, что мы нюхали с вами. Видите, я сварил полку под потолок, они не готовые, не готовые, не готовые, не готовые. Тут у меня мастерская. Покажите класс. Ладно, ты класс. Ну не звезды.
Не моемся, не бреемся, короче, едим сырое, бля, жарим нахуй на уровне. Говорим как есть. Все люди довольны, короче. Все люди довольны, да? Точно? Потому что мы в толпу сегодня 100%. заходили. Смотрите, расстоящие довольны. Расстояние довольны. Здрасте. Что у вас тут интересного? Местный самогон угощайте. Спасибочки. Обратите внимание, как деревню разделяет какой-то водоем или канал. И люди строят гаражи на этом водоеме и сваи ставят прям в воду. Очень необычно, никогда такого не видел. Йо, это чё за дымок? Ну, это, короче, костры палят. И вот так дым в лесу сел. Это, конечно, Silent Hill. Ну что, ребята, это были дудутки. Как вам? Пишите в комментариях. Там было очень много запахов шашлыка, пива, самогона, лошадей. Теперь мы едем домой. Я удовлетворен, что у меня получился блин первый в моей жизни. Что я побыл на данном мероприятии. Всегда лояльно относился к Масленице. Единственное, как мы отмечали, это в тренажерном зале много блинов на штангу навешивали. Вот и вся наша Масленица была. Я очень доволен этим днем. Наступает вечер, и погода успокаивается, ветер потиху тоже. Так кайфово ехать, просто не описать словами. Встань,